Дідько, дядя, від Нідару Москва спалена пожаром, французу отдана. Відбиліш схватки бойові, ти говорять, іще какі. Нідаром повниться Росія, про день Бородина. Та були люди в наше время, не то, що нинішнє время. Богатирі, не ми, плохая ви стали доля, немногі вернулись поля. Не будь на то Господня воля, не отдали ми слова. Недовго молча відступали, досадно було, бої ждали, мовчали старики. Що ж ми на зимні квартири, не смеем, що ли, командири, чужі взорвати мундири, а русські штуки. Нашли большое поле, есть разгуляться где на воле. Построили ряду, у наших пушки на макушке. Чуть солнце осветило пушки и леса синие верхушки. Французы кубка в кубке. Забил заряд я в пушку тупо, и думал я. Угощу я тупо, поскольку брак не слов. Что тут хитрить, пожалуй, к бою, уж мы пойдем на мид стеною, уж постоим мы головою за родину свою. Два дня мы были в перестрелке. Что толку мы теперь сделали? Мы ждали третий день. Повсюду стали слышны речи. Пора добраться до картечи. И вот на поле грозной сечи ночная пала тень. Прилег вздремнуть я у лафета. И было слышно до рассвета, как ликовал француз. Но тихо у наш дивак открыт. Кто кибер чистил весь избитый, кто штык точил врача сердито, кусая длинный нос. И чуть небо засветилось, все шумно вдруг зашевелилось. Плеснул за строем строй. Полковник наш рожден был кулаком, слуга царин, отец солдатом. Да жаль его, сражен булатом, он спит земле собой. И молвил он своими очами. Друзья, не Москва ли за нами? Умремте ж под Москвой, как наши братья помирали, и убереть мы обещали, и клятву верности сдержали в Бородинский бой. Да, были люди в наше время, не то, что нынешнее время. Богатыри, не вы, плохая бы стала злой, немногие вернулись в поле. Не будь на то Господня воля, не отдали Москвы.